Надо с чего-то начинать и куда-то двигаться. Всегда есть два пути. Либо что-то делать, либо лечь и умереть. И мы все время мечемся между двумя этими выборами. Ну и признаться, я знаю немногих, кто бы лег и умер. В основном все куда-то движутся, в том числе и я. Никуда от этого не деться, у человека заложено желание жить на уровне подсознания, там какие-то силы им движут, несмотря ни на что. И в редких особенных случаях все-таки это желание иссякает до последней капли, ну и тогда вот этот смельчак ложится и умирает. Ну, не знаю, некоторые прыгают из окна. Вообще бывают случаи абсолютно разные, но их в сравнении со всеми остальными выборами достаточно небольшое количество. Я не знаю, какое там соотношение, но соотношение достаточно маленькое. Итак, к чему бы все это? Это все к тому, что на дворе сентябрь, а питерский сентябрь, как вам известно, чреват всякими разными особенностями. Ну, в частности, холодной погодой. Именно так. Более того, свой прекрасный камин я топлю даже летом, друзья мои. Ну, не говоря уже о том, что 6 сентября на дворе, и на улице 15 градусов, и в моем доме, кто бы мог подумать, тоже 15 градусов. Это как раз тот температурный режим, который обещают молдавским школьникам. Да, вот этой вот зимой, вообще всей этой Европе. 15 градусов. И сейчас у меня есть прекрасная возможность на себе ощутить вот эту вот прекрасность вот этого температурного режима. Ну что я хочу сказать? Бодрит, друзья мои, бодрит. В такой температуре вполне себе возможно жить. Достаточно хорошо, плотно одевшись. Ну а если у вас есть еще в доме коты, да, в каком-нибудь необъятном количестве, то приятная теплая ночь с котами в ногах у вас обеспечена. Да, так что 15 градусов это еще, конечно же, не конец света, тем не менее. Это температура, которая соответствует температуре на улице. Поэтому если камин не топите в дальнейшем, когда температура на улице будет падать, температура в моем доме будет падать. Ну и вот он, мой прекрасный камин, о котором, собственно говоря, идет речь. Я его показывала неоднократно, и он, конечно, у меня прекрасен, замечателен, там и все такое, и все такое. Но, как вы видите, печка не горит, очаг не пылает и тепло не исторгает. А все дело в том, что... Да. А все дело в том, что от моего камина остались рожки до ножки. Как говорится, посмотрим на проблему изнутри. Посмотрим на проблему изнутри. Ну, а проблема изнутри, как вы видите, собой представляет на сегодняшний день руины от моего камина. Да, один прекрасный мужчина помог мне его разобрать. Да, за что ему большое спасибо и большая благодарность от всего моего гостевого дома. Но при всем при этом совершенно не готов был к дальнейшим шагам по его восстановлению. Как говорится, ломать не строить, поэтому, в общем-то, до основания разрушив, мужчина скрылся в неизвестном направлении. Ну, собственно говоря, что нам? Нам лежить в печали, как говорится, нам лежить в печали. Все это понятно, глаза боятся, руки делают, поэтому к ремонтом камина, восстановлением топки я решила заняться, как вы понимаете, самостоятельно. О чем, собственно говоря, и собираюсь поведать миру, ну а может быть даже еще попутно кого-нибудь чему-нибудь научить в этой жизни. Приступим. Итак, друзья мои, что мы имеем? Мы имеем разрушенный до основания камин, да, топочка разобранная до конца, да, и вот этот вот тазики, ведерки, какой-то набор инструментов непонятный, нужный ли. Ну да, скорее нужный, чем не нужный. И вот это вот какое-то бешеное количество кирпичиков Лего, да, от разобранной топки, которые мне и предстоит собрать. Если честно, я понятия не имею, как это сделать. Я даже представления не имею, как это должно быть. Потому что, как вы понимаете, вот что только я не делала своими руками, ногами и головой, но вот только не создавала печек. Но тут говорится, как говорится, Google в помощь. Ну а в данном случае Яндекс. Итак,
Продолжаем наше повествование о стремлении к жизни. Да, на фоне вот этих вот наших не римских, но руин. Что я хочу сказать? Дело все в том, друзья мои, что создание печки, создание камина и вообще вот этих вот всех обогревательных элементов в доме, дело это не совсем простое и требует некоторого изучения и внимания. Более того, сказать вам надо больше усердия и терпения. Это совершенно точно. Значит, немножко поизучав вопрос, я пришла к выводу, что топка, то есть камера, где происходит само вот это вот возгорание всего этого, вот этих всех наших дров, ну и откуда все исходит, все тепло, это не просто коробочка для того, чтобы там горел костер, а она имеет определенные, скажем так, уклоны с определенными градусами для того, чтобы пламя, возгораясь, вот эти вот все дымовые и тепловые потоки шли в правильном направлении, ну и в частности дым попадал непременно в трубу. Да. Поэтому камера это не может быть просто коробочкой там с каким-нибудь выходом, а она должна иметь определенную форму. У меня есть здесь, значит, некоторая схема, в которой непонятно абсолютно ничего, и даже, я не знаю, черт с лупой не разберет, что это означает. Но, приложив немножечко усилий, да, и поизучав вопрос, я все-таки пришла к выводу, что взяться за это стоит, и, возможно, даже у меня что-то получится. Будем посмотреть. Ну, как вы понимаете, вот это вот передняя стенка изнутри. Да, она такая закопченная. Здесь задача какая? Здесь нужно проверить кирпичики, те, которые стоят неустойчиво. Ну, на самом деле все пока стоят, все пока держатся. И, возможно, я оставлю все на местах. Ну, а вот это вот все подлежит, конечно, зачистке. Ну а вот передняя стенка камина, и вот здесь есть то самое слабое место, которое меня тревожит и смущает. Это вот этот вот верхний кирпичик, который, вы видите, шел здесь растрескавшийся. И более того, вот эта вот конструкция, она шевелится. Вот, она шевелится. И, наверное, все-таки, если уж разбирать до основания, все рушить, вот даже видно, как она вся потресканная. Вот эта часть потресканная. Я думаю, что стоит все-таки это дело тоже переложить. Ой, друзья мои, ломать не строить, ой, не строить. Пошло дело. Дело пошло. Так, что у нас с той стороны? О, дело действительно пошло. Вот, видите, как я лихо задвинула этот кирпичик. Это означает, что он действительно там держался очень плохо. Ну и, соответственно, соседи тоже еле-еле. Продолжаем громить камин. Вот такая прекрасная зияющая дыра, сквозь
которой мы можем наблюдать мою чудесную белоснежную кухню, покрытую пылью и сажей. Яша. Теперь все необходимо хорошенько зачистить от старого раствора. Для этого лично я использую обычную стамеску. Ну и, друзья мои, пока я занимаюсь очисткой от старого раствора, я рассуждаю о жизни, что не то, что не мешает, а скорее способствует моему труду. Да. Вот бывало в вашей жизни когда-нибудь такие ситуации, когда все валится из рук. Все плохо. Да, все плохо. Что бы вы ни сделали, куда бы вы ни пошли, везде вас ждет сплошное разочарование. Да, и какое-то поражение бесконечное в вашей вот этой борьбе за существование. Да. На любовном фронте все рушится. Да. Друзья вас отказываются понимать. Да. У вас внезапно заканчивается абонемент в фитнес-клуб, возможно. Да. Внезапно в вашем доме заводятся тараканы либо клопы. Да, это вот прямо на закусочку. На закусочку. Ко всему прочему. Ну, конечно, к этому ко всему у вас заблокируют какой-нибудь счет. Или там, я не знаю, выключат электричество за неуплату. С учетом того, что уплатить вам за это электричество совершенно нечем. Ну, вот бывает же такое, да, в жизни бывает? Знаете, я привожу такие банальные примеры, хотя, конечно же, это может быть все что угодно, я не знаю, для человека, которого попавшего в какую-нибудь автомобильную какую-нибудь ДТП и разбившего фонарь или зеркало заднего вида, да это тоже может быть очень большая серьезная катастрофа. Да-да-да, именно так. Я не знаю, вас, допустим, уволили с работы без выходного пособия. Бывает же такое? Вот как вы думаете, к чему даются все вот эти вот наши жизненные трудности нам? Вот лично вам. Вот если у вас такое в жизни случалось, то к чему вас это привело? Пораскиньте мозгами. Подумайте о том, что в вашей жизни, ну, вспомните тот период в своей жизни, когда вам было невероятно плохо, обидно, невыносимо просто. Да. Ну, вот так, как, чтобы вы вот просто не знали, что делать. Вот просто не знали, что делать. Вот просто не знали, что делать, и все. Да, вот для чего вам этот период был в жизни дан? Я так понимаю, что если вы сейчас сели и озадачились воспоминанием этого жизненного периода, то наверняка он у вас случался где-то в прошлой жизни, то есть позади вас. То есть в данный период времени все позади. Да, то есть однозначно, что вся эта передряга, вся эта вот неуравновешенность, неустаканенность и проблемы за проблемой, которые там валились на вашу голову в течение какого-то времени, осталось уже позади. То есть в любом случае как-то вы из этой ситуации выползли, вышли. Ну, может быть, кто-то из вас и сейчас в ней находится. Ну, тогда это видео для вас. Тогда это видео для вас. Да. Тогда, друзья мои, это видео точно, совершенно точно для вас. По одной простой причине, что стоило бы, если вы действительно находились, либо находитесь в такой ситуации, то стоит задуматься, а чего жизнь от вас хочет, раз она вас помещает именно в такие условия. Да, ну,
Конечно же, я здесь веду вот этот свой монолог бесконечный, в первую очередь для здравомыслящих людей, да, которые способны как-то думать, что-то там осмысливать, задумываться. Поэтому любой здравомыслящий человек понимает, что в такую ситуацию погружают человека не соседи, твари в 5-м поколении, да, не какие-нибудь друзья, которыми вдруг становятся врагами, не какие-то там бывшие жены и мужья. В такую ситуацию человека погружает жизнь, его существование, да, все его предыдущее существование. Человек, делающий в определенные этапы своей жизни, на перекрестках своей жизни повороты, выборы поворотов, да, вот он идет по жизни, доходит до какого-то перекрестка. На этом перекрестке делает выбор, в какую сторону ему идти. Идет дальше, доходит до следующего перекрестка. Ну и дальше как по лабиринту. И в определенный момент он доходит до того участка, периода своей жизни, где вот эта вот вся передряга на него и рушится. Где вот это вот все с ним и происходит. Поэтому выбор, можно сказать, вот в этой своей прекрасной, назовем это в кавычках, жизни он делает сам. Ну, точно так же, как и вы, и я, и все остальные люди, попадающие в такие ситуации, они доходят до этих ситуаций самостоятельно. Нет, ну можно, конечно, сказать или подумать, пообвинять там кого-нибудь, сказать, что нет, это непременно виноват сосед там или еще кто-то. Ну, по большому счету, подумать так могут люди недообразованные, недочитавшие в свое время нужной литературы, недоосознавшие. Да. Вот, если вы относитесь к ним, то идите смотрите всю 1000 моих предыдущих видео, а потом возвращайтесь к этому. Да, если хотите вы стадию вот этого образованности перешагнуть и сразу, тогда просто молча внимайте и не спорьте всему тому, со всем тем, что здесь услышите. Я продолжаю зачистку кирпича от старого раствора и продолжаю рассуждать, друзья мои, о жизни и о наших жизненных путях, которые приводят к нас вот к этой вот всей вот херне. Так вот, друзья мои, теперь вот это все зачищенное нужно мне хорошенечко отмыть. Да, как и все то дерьмецо в жизни, да, которое нас с вами окружает. Именно так. Так вот о чем это я? То есть мы путем недолгих выяснений пришли к тому, что любая трудная ситуация, в которой мы оказываемся в жизни, спровоцирована нами же. Для чего-то же. Ну, именно так. Нами же, ну, что есть, что, посредством нашей жизни, нашей драгоценной любимой жизни, любая сложная ситуация, в которой мы оказываемся, да, спровоцирована ровным счетом для того, чтобы что? Знаете, у разных людей по-разному, но однозначно для того, чтобы либо что-то осознать, либо что-то переоценить, либо чему-то научиться. Совершенно точно. Ну, кто бы мог подумать, что я начну заниматься кладкой, ремонтом камина, да? Но жизнь заставила меня делать и это. Жизнь заставила делать меня и это, а, соответственно, вместе с этим, да, поразмыслить над некоторыми, возможно, вопросами, которые мучили меня последнее время. Итого, друзья мои. Итого. Ну а что же делать, как же быть тем, кто никак не может осознать, что любая сложная ситуация дана ему для роста. Ну, да, именно так, для роста, то есть для покорения новой какой-то очередной ступени, вершине, закладки какого-то краеугольного камня в будущую его уже более осознанную жизнь. Да, что же делать тому, кто этого не понял? Друзья мои, ну что, можно посидеть, поплакать, поныть и пострадать, да, подумать о том, что кто виноват. Но, к сожалению, этот вопрос, то есть если вопрос ставится так, в
какой-то конкретной ситуации, то он всегда вас ведет к очередному усложнению на следующем перекрестке вашей жизни. Да. То есть, если вы до сих пор еще не осознали, не прочувствовали глубину и степень, да, вашего участия во всех этих перипетиях, непосредственного вашего участия, именно так, то здесь означает это ровным счетом только то, что в следующий раз вам будет еще сложнее справляться с какими-то задачами. И, скорее всего, и с этими вы не справитесь. А может быть, просто каким-нибудь образом подрассосется или там отложится в долгий ящик, или немножечко отложится решение вопросов. Да, но тем не менее все эти вопросы рано или поздно привернутся к вам в следующий раз, когда вы уже будете иметь меньше жизненных сил и возможностей для их решения, возможно. Ну, просто потому что жизненная энергия, она с годами, ну, я не могу сказать, что она иссякает, но она совершенно точно трансформируется. Да, поэтому вот, как говорится, железо, пока горячо, да, ремонтируй камин, как говорится, пока зима не наступила. Именно так, вот именно ремонтом камина и рассуждениями, друзья мои, о жизни я и занимаюсь. Ну что, кирпичи я очистила. То есть моя первоочередная задача сделать переднюю стенку, то есть отремонтировать переднюю стенку камина. Потом я займусь топкой, потом займусь задней стенкой. Да, и здесь вот важный вам совет. Важный совет. Когда вы столкнулись перед большой кучей проблем, которые на вас свалились в одночасье, Господи, совет. Нужны ли вам эти советы, как в бане пистолеты? Да. Ну, это я уже не знаю, совет это или замечание какое-нибудь, или просто, не знаю, из личного опыта. А мне кажется, что это даже не из личного опыта, это вообще, в принципе, из опыта человеческой жизни. Не только моего, а вообще в целом. Вот когда вы столкнулись перед большой вереницей всяких разных задач и проблем, с которыми сложно очень справиться, они на вас обрушились, вам сразу жить не хочется. Но вы должны помнить, что жизнь вообще любит тех, кто ее любит. Как только вы перестали любить жизнь, она тоже перестает вас любить, и она от вас отворачивается. Здесь пиши пропало. Да, в ее любимчиках всегда ходят те, кто отдают ей достаточно своей любви. Поэтому жизнь разлюбить нельзя в данной ситуации. Жить должно хотеться, за это чувство нужно бороться всеми силами, поэтому все эти проблемы разбейте на много-много маленьких и решайте поочередно. Да, поочередно. То есть, когда я посмотрела на эти руины камина, я, конечно, пришла в ужас, и в какой-то момент мне действительно захотелось лечь и умереть. Лечь и умереть мне действительно захотелось. Но немножечко подумав, я решила, что нет ничего невозможного для целеустремленного человека, о чем я вещаю миру безустанно. И, наверное, это было бы самым последним именно поступком от меня. Да. Более того, я совершенно точно знаю, что победив эту очередную гору, да, победив эту задачу, ой, придет ко мне счастье. Придет ко мне счастье. Ну, я вымыла кирпичики, но вот эта вот часть, вот эту вот стену, здесь тоже нужно все промыть, все очистить от пыли, навести красоту, ну, то есть уборку. И только потом приступать к кладке, только потом приступать к ремонту. Поэтому разбейте свои жизненные, вот эту всю гору задач на маленькие проблемки и начинайте бороться с каждой. Да, поочередно. Не давайте им всем сразу на вас нападать. Вызывайте на дуэль каждую отдельно. И с каждой смело расправляйтесь. Поверьте мне, у вас сил хватит. На каждую вам сил хватит. Вот как я с этим камином. Глянула, ужаснулась, захотела умереть, потом подумала, нет, начну-ка я с передней стеночки. Вот ее я сегодня и победю. Ну что, друзья мои, продолжаем. Продолжаем ремонтировать камин и нашу жизнь. Именно так, да. Продолжаем думать над тем, как выйти
из всех этих безумных, неприятных ситуаций, которые на нас обрушились, как вот эти вот кирпичи. Да. Так, ну что же, я замешала раствор. Будем, друзья мои, пробовать. Тут ведь что главное, друзья мои? Что ведь тут главное вот в этом нашем ремонте нашей жизни? Ведь решение всех вот этих наших глобальных задач, которые на нас сваливаются, это требует от нас энергии и определенных усилий. Да, нам на решение нужны силы. И тут самое главное вот эту всю энергию не растратить на пустое, как говорится. Да? То есть если вы начинаете посвящать свою жизнь, время тому, что всем и каждому доказываете свою правоту, объясняете, как вы оказались, как вы дошли до жизни такой, да, то, собственно говоря, все это от вас отнимает безумное количество энергии. И вы сами не понимаете, когда же вам справляться еще и с проблемами. Тут всему миру надо рассказать, где вы оказались, да, и благодаря кому. Поэтому тут, как говорится, совсем не до решения вот этих ваших задач и проблем. Поэтому, вот если вы действительно нацелены и обеспокоены тем, как решить эти задачи свои, то начните с того, что перестаньте это бесконечно кому-нибудь рассказывать о своих проблемах, начинайте с ними, как говорится, бороться. Да, бороться с проблемами вам, скорее всего, предстоит в одиночку. Да, это вот всегда, когда вы в фаворе, когда вы, как говорится, когда у вас все в жизни хорошо, то вы всегда с кем-то, именно так. А когда вы сталкиваетесь непосредственно с трудностями в жизни, тут вот и, как говорится, проверяется на вшивость вся ваша команда друзей, родственников, ну и так далее. Но это совсем не означает, что я хочу сказать, что все должны кинуться сразу вам помогать, наоборот. Наоборот. Постарайтесь вообще никого в это, лишних людей в это не посвящать. Постарайтесь всю свою энергию направить на решение своих задач. Боже мой, когда вы с этим справитесь, вы себя уважать будете в 10 раз больше, чем уважали до этого. Даже если до этого у вас был минус 10 вашего уважения, самоуважения к себе, то теперь вы уже дойдете до нуля. В следующий раз у вас есть шанс увеличить самооценку многократно. Именно так, именно так. Вот, поэтому вот я здесь вам не рекомендую ни на кого рассчитывать. Чем меньше вы будете рассчитывать на окружающих, да, чем меньше вы будете искать вот эту вот опору, подпорку в этой трудной ситуации в ком-то, в виде кого-то, тем вам будет проще и легче. Во-первых, вы себя снимете ответственность за какие-нибудь в очередной раз неправильно принятые решения. Когда вы действуете в тандеме или когда вы действуете с кем-то там, согласовываете там как-то свои действия, вы в любом случае несете ответственность за какую-то последовательность, за результативность и все прочее. Когда вы действуете самостоятельно, вы отвечаете только перед собой. Это уже гора с плеч на самом деле. То есть вам, может быть, кажется, что как важна и нужна была бы мне сейчас помощь друзей, но на самом деле помощь зала не всегда вас доводит до верного и нужного результата. Поэтому, даже если вы ошибетесь, вы тут же можете переиграть эту ситуацию и действовать как-то иначе, ни перед кем, не отчитываясь за какие-то свои промахи, да, и не чувствуя угрызений совести, что вы там кого-то подвели в очередной раз. Вот, поэтому я вот рекомендую все-таки. Что значит рекомендую? Никому я ничего не рекомендую, я просто перекладываю переднюю стенку своего камина, да, ремонтирую свой камин, ну и вместе со своим камином я ремонтирую какие-то моменты в собственной жизни. Вот, поэтому мои рекомендации, они носят такой очень субъективный характер, и более того, даже, может быть, даже совсем не рекомендательные. Мои рекомендации, друзья мои, носят совершенно не рекомендательный характер. Именно так, да, именно так. Вот, поэтому
Поэтому сидите ли вы с ручкой и бумажкой, записываете ли вы, да, вот эти все мои рекомендации, нерекомендованные да, к выполнению, либо вы плевать, вы хотели вообще на все эти мои мнения субъективные, объективные, ну и все прочее. Просто ли вы проводите время, потому что вот вы, я не знаю, чего вы там ждете, вы в очереди сидите к терапевту, вам делать нечего, и вы смотрите это видео. Такое тоже может быть. Вот, в общем, это, как говорится, тут каждому прописал доктор что-то свое, да, каждому доктор прописал свой собственный анальгин, да. Ой, так, ну а я, тем не менее, продолжаю ремонтировать камин. Ремонтировать немножечко свое сознание, которое у меня немножечко ввиду моих собственных каких-то жизненных перипетий немножечко меня подкачало в последнее время. Такое тоже бывает. Да, как говорится, и на старуху бывает проруха, но нам всем известно, что я еще совсем далеко не старуха. Да, при всем при том, что бабушка. Поэтому, как говорится, потехи час, а делу время. И это самое время настало для того, чтобы сделать совершенно нужную и полезную вещь. Не только для меня, но и для всех посетителей моего гостевого дома «Елки на горке», куда я вас всех, безусловно, приглашаю. Всегда и всюду, и везде. Да, вот я как-то перестала призывать людей учить английский, но это совершенно не значит, что я там ввиду последних событий английский разлюбила или там как-то начала к нему по-другому относиться. Нет. Собственно говоря, я призывала людей учить английский, потому что я к нему какое-то отношение имею. Вот. А так вы можете учить не обязательно английский, можете учить испанский и вообще какой угодно, лишь бы это был иностранный язык, который помогал вашему мозгу двигаться вперед. Именно так. Ну, всем, кто хочет учить английский, я могу рассказать, как достичь результатов быстро, и дешево. Вот. Все, кто хочет погреться у моего камина, welcome в мой гостевой дом «Елки на горке». Ну, все, кто хочет слушать мои песни, идите в YouTube. Или просто, не знаю, как там, ищутся мои песни в поисковике. Ну, как-то они ищутся, их вообще-то в интернете немало. Да, все, кто хочет читать мои стихи, идите на стихи.ру. А все, кто хочет читать мои рассказы про Гену Романова, там, товарища писателя-фантаста, у которого фантастическая жизнь настала в его доме с камином, идите на Прозу.ру или в мою группу «Виталосицизм». А я продолжаю ремонтировать камин. Ну и уже начинаю радоваться жизни. With his same old silhouette, me and my head high and my tears dry, and get on without my guy. You went back to what you knew, so far from all that we went through, and I tread a troubled thread. Вы знаете, в ремонте жизни, как и в ремонте вот этой передней стенки моего прекрасного камина, не всегда может получаться все гладко. Это совершенно точно. Не всегда вообще в принципе может все получаться. Ну, если вы профессионал по ремонту своей жизни, да, то в принципе скорее всего, вам и ремонтировать ее не надо, потому что вы изначально знаете, как все правильно делать. Да, ну уж коли дошли до жизни такой, то будьте готовы, что не все получится сразу.
Но, как говорится, если долго мучиться, то что-нибудь получится. Ну а я предлагаю все эти мучения превратить в удовольствие, да, начать получать удовольствие от процесса. Да, если вы не можете остановить процесс, начинайте получать от него удовольствие. Это как решить головоломку. Вы знаете, на самом деле, когда вы в конце концов достигнете нужного результата, поощутите вот эту радость этой победы, самооценка у вас просто будет зашкаливать от того, что вы все-таки это смогли, и без чьей-то посторонней помощи. Особенно. Без чьей-то посторонней помощи. Уж сколько мне доводилось встречаться с людьми, которые радовались таким мелочам, ну, для меня, казалось бы, мелочам, да, которые они достигали в своей жизни. И, в общем, я хочу еще сказать, что когда вы занимаетесь ремонтом, в общем и целом вы возитесь в говне, как правило, да. То есть и вы его вымываете, да, то есть вы очищаете какие-то предметы от чего-то постороннего, потустороннего, совершенно ненужного. Ну, как я вот очистила свой камин от пыли и гари, вымыла все от старого раствора, от всего ненужного и начинаю возводить все нужное и правильное. Вообще-то, друзья мои, глядя на все это, можно подумать, что я профессиональный печник. А я всего лишь не печник, а человек, желающий жить в тепле и уюте и радоваться жизни. К чему вас всех и призываю. Откликнитесь вы на мой призыв. Или останетесь равнодушны. Потому что каждый из вас выберет жизненный путь сам. Но тот, кто откликнется, совершенно точно не пожалеет и проведет некоторое количество времени в моей уютной и теплой компании. Вот прямо у этого камина. Вуаля! Ну и как вам такая история? Я это сделала, я это смогла. Ну и тут, друзья мои, самое главное. Да. Все дело, как говорится, в деталях. Детали важны и нужны. И вот здесь мне осталось замазать старые дырки, которые у меня здесь были. Ну и новые, которые я еще не подмазала должным образом. Да, тут нужно потратить время, некоторые усилия на вот эту мелкую работу. Но она важна. И нужна. Именно так, именно так. От этого будет зависеть визуальный образ моего камина и вашей, друзья мои, отремонтированной жизни. Именно так, именно так. Подмажу. Как говорится, не подмажешь, не поедешь. Ну что же, друзья мои, я это сделала, я собой безумно горжусь. Да, и советую вам поступать точно так же. Ну, что хочется сказать? Я пью чай, наслаждаюсь жизнью и безумно хочу скорее затопить этот камин. Но, к сожалению, это сейчас пока невозможно, потому что вы видели, что творится за вот этими вот створочками. Основная часть марлезонского балета ждет нас с вами в следующей серии. Да, как рассуждение на тему, кто виноват и что делать. Welcome!